Рекомендация Госдепартамента воздержаться от поездок в Россию лишь культивирует животный страх американцев перед РФ, заявила официальный представитель российского МИД Мария Захарова. Это какое-то очередное ничем не подкрепленное утверждение, основная цель которого придать очередной виток антироссийской истерии в США, культивировать животный страх американцев перед Россией, сказала Захарова на брифинге 12 января. По ее словам, для мнения о том, что в России существуют серьезные риски для безопасности, а ситуация в стране может неожиданно измениться, нет никаких оснований. Эти рекомендации вызывают крайнее недоумение, отметила представитель МИД, сообщает ТАСС. Ранее 10 января американское ведомство запустило сайт с интерактивной картой для путешественников, на которой все страны мира разделены по уровням безопасности. Россия наряду с Нигером включена в третью группу государств, визиты в которые надо пересмотреть.